Так, вот о чем подумал. Сейчас как бы сезон, ну, еще сезон, скажем так, середина сезона, вот бензокос триммеров. Может быть, я не стесняюсь что-то спросить, чего не знаю, то есть всезнайку я из себя не строю. Ну, может быть, давайте в каком-то виде форуме пообщаемся. То есть задавайте вопросы в комментариях. Не я отвечу, коллеги ответят. То есть у каждого есть какие-то вопросы по там, работе двигателя, по ручкам, по головкам, там, по выборе лески и прочему. То есть, ну, как бы профильный, типа форума в виде комментариев. Ну и друг другом будем делиться опытом, задавать и отвечать на вопросы.